Здравствуйте всем, дорогие мои. Пришла на остановку. Жду опять пятерку разлюбезную. Не знаю, сколько сегодня прожду по времени. Вчера в минут 40 так и не дождалась, конечно. Прошло опять уже 2 автобуса, но все не то, что мне надо. Поеду в налоговую. Из налоговой сразу прямым ходом поеду в поликлинику. В вчерашнем влоге в конце уже я, конечно, вставила кусочек, да, потому что уже вечером мне сказали, пневмония у меня левосторонняя пневмония. Машины идут, наверное, ничего не слышно. Вот. Ну ладно, без машин потом где-нибудь на чистом пространстве пообщаемся. Вот вышла, бреду. Спросила у молодого человека, где выходить. Вот она и налоговая. Рядышком совсем тут от остановки. Сижу в налоговой. Спасибо большое, до свидания. Ну все, ребят, слава богу, сходила в налоговую, взяла эти бумаги, она говорит, вам отправлено все по почте. Все отправлено по почте, говорит, куда почта дела? Или не положили как квитанцию, да, чтобы о получении не положили. Чтобы я пришла на почту и явилась, да, или хрен знает, короче. Ну, выдали мне все. Слава богу, все быстро, все хорошо. Вот. Заплачу сейчас сразу же, заеду в поликлинику, поеду, там рядом банк. Наш банк не работает у нас на фактории. Так я прям там сейчас заеду. Оплачу все, потому что до 1 декабря надо оплатить. Говорит, у вас личного кабинета нет, поэтому вам так по почте и буду продолжать ходить. Вот. Ну вот, не пришло в этот раз, я дотянула. Хорошо мне вот Юля напомнила. Напомнила мне и сказала, а так бы я вообще упустила бы все это. Где-то здесь магазинчик должен быть. Пить-то хочу. Сейчас зайду соку куплю или чего-нибудь попить, потому что прям сушит во рту у меня, сушит все еще. Этот вирус меня жрет, видимо, он еще меня, этот вирус. Сейчас зайду в магазин и поеду в поликлинику. Макси. У меня теперь QR-код. Я сегодня посмотрела, пришел у меня, значит, на госуслуги QR-код переболевшего уже на полгода. Все, слава богу, все пришло, все открыла, все скачала. Вот. Теперь везде могу ходить, кашлять и чихать. От воспаления теперь только бы легких, от пневмонии вылечиться. Вот. Не пошла в Макси, тут он Петровский, еще маленький магазинчик. Зайду в Петровский. Реанимация. Кому-то приезжала. Ой, не дай бог. Юля позвонила мне, пришли сегодня, взяли у нее тест. Взяли. Представляете, ребята, вот если бы я не добилась, да, чтобы я не вызвала снова врача, да, если бы вот ситуация, как у меня, повторилась бы, да, остановлюсь немножко, подышу. Вот. Представляете, вот так, да, не взяли бы тест. Дай бы бог, чтобы не подтвердилось, конечно. Дай бы бог, никто не хочет, чтобы этот ковид проклятущий существовал, чтобы он был. Дай бог, чтобы, как говорится, все было хорошо. Пусть лучше грипп, или пусть лучше ОРЗ или ОРВИ. Вот. Но вот у меня, допустим, да, не взяли бы. Я не чувствую ничего, небольшой кашель, ни температуры, я не чувствую, что у меня пневмония. Она же продолжает развиваться, она же продолжает поражать легкие. Я вот почитала, она атипичная пневмония называется. Она не простая пневмония. Она там как-то вообще
поражает совсем по-другому и лечится совсем по-другому. То есть вот мне сейчас показал, да, флюорография показала, что пневмония, да. А сколько поражений легких может показать только КТ? А кто мне будет сейчас КТ делать? Естественно, сейчас никто мне ничего делать не будет. Но благо сейчас хоть у Юли будет ответ. И все-таки уже к ковидникам-то относятся уже более серьезно, уже более как-то ответственно. И вот на флюшку сразу послали меня. Хотя, в принципе, температуры нет, ничего нет, да? Вот. Так что вот, чтобы этого добиться, это сколько надо было зубов сломать и нервов вымотать. Ладненько, подышала немножко. Пошла, куплю соку. Что, ребята, просто чистой воды. Аква минерали. Вот она. С соком лимоном. О, не газированная. О, что ты отыкалась, тыкалась, не увидела. Вот этой водички просто хочу попить. Попить, чтобы из бутылки открыть и закрыть. Я соку сладкого не хочу. Вот беру вот эту воду. Пошла расплачиваться. Больше мне ничего здесь не надо. Спала что-то вся. Приехала опять к мосту. Приехала. Иду в поликлинику. Времени 12:30. Прием сегодня с 15 часов. Вот. Но народу сказали очень много, живая очередь. Поэтому пойду сейчас пока в банк зайду, оплачу. Ой, господи, в сугробы лезу. Все занесено. Боже, как ходить-то? Вот, пока зайду в банк, оплачу налоги и буду спать спокойно. Вот. А потом сяду в кабинет и буду сидеть, чтобы быть первой, там быстрее пройти. Раньше сядешь, раньше выйдешь, как говорится. Вот. Я вообще не понимаю, я по дороге иду или по тротуару. Непонятно, вообще ничего не разграничено. Тротуар или это, или дорога это. Ничего не пойму. Сейчас покажу, ребята, вот как вы думаете, тротуар это или дорога? Где я иду? А по идее это должен быть тротуар вообще-то. Посмотрите, это же проезжая часть. Вот здесь должен быть тротуар, по идее. Вот он. По идее это тротуар. Ничего не разграничено. Вот как идти? Я иду по проезжей части, получается. Ничего не вычищено. Посмотрите, какие буераки наделаны. Так у нас чистят дороги. Слава богу, хоть так чистят, скажем так, да? Вот тут опять часть тротуара, наверное, иду. Вот это, наверное, часть тротуара опять. А там опять дальше проезжая часть. Дурдом. Заедут в ЖПП. Кто будет виноват? Пешеход или водитель? Ой, вообще. В общем, вот, иду, говорю, чтобы быть в первых рядах, мне быстрее выпишут лечение. До вечера там сидеть не буду. До 19 она принимает. Молодежь шурует учебы. Молодежь. Молодежь. Идут, хохочут. Ой, ладненько, иду, рука замерзла. Сегодня 7 градусов, сегодня поменьше уже мороз, уже не 17. Но все равно ветерок такой прохладненький. Позвонила Палычу, тест еще не были, не брали. Я говорю, Юли взяли уже, приехали. Ну, там другой район, там Ломоносовский. Вот. Ой, пока переход надо перепести. Не успею, наверное, уже. Наверное, уже не успею. Успела, чешу дальше. Вон еще идти мне до того перехода. Еще идти. И там еще немножко вперед. Ну, сейчас как раз иду в банк. Потом зайду в буфет в поликлинике. Попью кофейку. И буду сидеть у кабинета. Ждать у моря погоды. Буду сидеть. Вот, пришла в Сбер. По этим по кодам пускают, интересно или нет. Ну ладно, сейчас поднимусь. И вход-то у них, блин. Что по этой штуке, что ли, надо корячиться? Боже мой. Лестницы нету, что ли? Пирожков нету никаких.
Взяла трещочку под маринадом. И кофе 3 в одном. Это я в переходе. Тут никого нет. Иду к кабинету. Времени 13:13. Буду сидеть до 15 часов. Посмотрим, что там творится. Что, ребята, ночь уже на дворе, иду из поликлиники, времени 3:30. Я ушла из дома в 10 часов. Просидела 2 часа у кабинета. Часу еще не было, я пришла. Начали прием минут, наверное, 12. 4. Пришла рано, хохотали там, да хохотали в кабинете. Визжали, да визжали. Люди уже возмущаются все. Написано без вызова не входить. И лампочка моргнула только 12 минут 4. Народу собралось уже 15 человек. Еще приема нет, уже 15 человек сидело народу. Выписали антибиотик. Выкупила сразу здесь в аптеке, чтобы никуда уже не шарахаться. В общем, на 1200 антибиотики. Еще противоаллергическое. Она там одно мне выписала, а я другое пью. Я сказала, вот это. Она говорит, ну да, можно на это, говорит. Потому что то, которое она мне говорит, я это мне не принимаю я это. Вот. Послушала. Я стала одеваться. Я говорю, одеваюсь, давление-то будете? Нет. Я говорю, а почему? Почему? Я гипертоник. Не стала одеваться, села к ней на стул. Говорю, сатурацию. Так, как мне тут пройти? А, вон тропинка. Ох. Пошла, пойду пешком. Автобус не пойду. Сейчас народ еще, наверное, едет. И вообще прогуляюсь просто. Вот. Сатурацию померяю. Вот. Сатурацию померила. Сатурация 100. Я, правда, не видела в перевернутом виде, потому что меряю, потому что ногти накрашены, плохо оно пробивает. 100% я говорю, не бывает, ведь 100, бывает 99. Как не бывает? Бывает 100%. Самое лучшее. Я говорю, да что вы говорите? И померила давление. Видишь, все, я сижу с наглой мордой. Говорю, померите мне давление. Так, красный свет. Вот, померите, говорю, мне давление. И померила 140 на 70. Назначили пульмонологу назначили. И контрольный 6 декабря контрольный, значит, это флюшку контрольную. Вот. 10 пульмонологу. Нам не надо больше. Не очень не хотелось. Бегу. С таким отношением. Забыла даже спросить, когда остальные-то анализы сдавать. Сейчас-то, наверное, бессмысленно сдавать анализы, кровь. Хочу сдать биохимию, чтобы узнать все АСТ, ЛТ. Вот. Печеночные все пробы, значит. Креатинин, почечные пробы. Потому что я диабетик, у меня прежде всего почки страдают. Даже из башки все вылетело, представляете? Хотела спросить насчет КТ. Сколько у меня повреждено процентов легких-то, как узнать? Ну, сатурация 100. Что я никогда не слышала, я везде, где не посмотрю, сатурация до 99. От 95 до 99 везде написано, норма. А у меня 100. С пневмонией, ребята, я вас умоляю. Ой, Господи. Такие сидят прям все начальники на своем месте. Так я вообще, конечно... Но лучше-то нашего доктора так нет. Душевней и грамотнее, мне кажется, нет. Ну, как наша, она не наша. У нас нет на участке доктора. Вот, я старалась всегда раньше к ней попадать. Сейчас она больше по ковидным больным. Тут прямо сидят все такие прыщики. Молодая, да ранняя. Что за магазин? Магнит, что ли? А, Магнит. Что, закрыт? А, все, что-то непонятно. Ни живой души. Кого? Нет, что-то шевелится кто-то.
на окраине. Кто тут ходит? Не ходит. О, ребята, хочу чего-нибудь вкусного. Прям вот не понимаю, конечно, я, но хочу чего-нибудь. Сейчас пойду в магазин, наверное, зайду. Куплю какую-нибудь или пироженку какую-нибудь вкусную хочу. Или ромовку мокренькую. Вот что-нибудь такое так хочется. Сейчас прямо вот зайду куда-нибудь. На улице холодно. Ветерок. Что-то я приуныла. Наверное, выпить пора. Да? Да, пора выпить. Палыч до сих пор не отзвонился мне. Сказала, как придут. ПЦР возьмут, да, сегодня должны взять у него. Повторно ПЦР. Позвони мне. Или не были до сих пор. Не понимаю. Или забыл, что надо позвонить. Хочу сегодня на улицу выгнать его. Почистить машину. Че лежать дома-то, пока-то отлеживать. Почистить и попробовать завестись. Никого не съест, никого не укусит. Даже если и положительный, надеюсь, что всяко отрицательный. Тут он полоскал, конечно. Я его гоняла, как Сидорова. Вот. Полоскать, нос промывать. И вот снова ему давала антивирусные. Думаю, чтобы изгнать эту бяку. Вот. Надо чистить, пока не очень холодно. Сегодня вроде бы 7 градусов. Не 17 уже. И попробовать, попытаться завестись. Да, тогда нет, так нет. Что стоять-то? Еще ответ, если сегодня у него возьмут. Если возьмут, конечно. Ну, у меня тогда она приехала после 4, по-моему, тоже взяла. Это, у меня и у него, когда брали вот первый-то раз. Ну, контрольный уже. Как бы повторно. А сейчас у него уже 3-й раз берут сегодня. Тоже приехали уже, наверное, около 4 часов, около 16 часов. Я говорю, мы уж не надеялись, не ждем. А у него пачка листов. Она говорит, у меня столько объехать надо, в общем. Ладно, смотрим. Зайду на почту, если немного народу, наведу разборки. Почему это они мне не отправили? Мы с ними, даже я приходила, у меня было... Взяли они у меня телефон и как-то там сделали так, что будет приходить смс-ка. Что не надо даже посылать будет квитанцию, да? Что будет смс-ка приходить, если какое-то там извещение, вернее, не надо посылать, если будет что-то приходить. Вот сейчас приду, поинтересуюсь. Как раз иду мимо. Почта России. Зашла, они уже закрываются, до 4 работают, до 16. Ну, объяснила ситуацию, она говорит, ну, проходите, ладно. А я что-то так подумала, думаю, у меня, наверное, на старый номер было подключено, которым я не пользуюсь, на старый Билайн. Говорю, посмотрите, давайте паспорт переделаем. Точно, на старый номер было подключено у меня, а я им уже не пользуюсь больше года, этим номером. Вот. Переделали мне сейчас на новый номер. Вот будут, по крайней мере, она говорит, и бумажные, говорит, будут приходить все равно, говорит, потому что пока, ну, всех, говорит, не переключим, пока не у всех же телефоны старушек. Вот, и будут хотя бы смс-оповещения будут приходить, по крайней мере. Будет как бы двойной контроль. Пойду, зайду, тут вот Ира покупала тогда ромовки вот через дорогу. Тут, может, уже и нету, вечер поздний. Вот, уже все съели. Как пришла в буфет больницы, уже пирожков нет. Пришлось взять. Прискупан маринадом, да кофе просто попить, потому что я столько времени, со мной худо будет. Мне надо обязательно поесть диабетику. Зайду, посмотрю, может, куплю что-нибудь к чаю. Домовок нет, смолотили, зашла в Магнит что-нибудь посмотреть вкусненького. Что-нибудь вкусненького. Времени, ребята, 17 часов. Я только приперлась домой с 10 утра. Получила свое лекарство.
купила, зашла 2 грейпфрута, 2 лимончика, пироженки и огурец. Хотела печень купить тресковой, но пожалела денег. 420 рублей тресковая печень. Меня задушила жабенка. Думаю, я еще вкуса не понимаю. Думаю, подожду до пенсии. С пенсии, может, вкус вернется, тогда я куплю. Открыто? Здравствуйте. Здравствуйте. Так, сейчас Сергею Павловичу, да? Здравствуйте, здравствуйте. Проходите, пожалуйста. Сами, да, здесь? Да, конечно, конечно. Просто уже отрицательный, да, пришел? У меня, да. У меня сразу отрицательный. А. Тоже осталось тебе. Во-первых, что? У вас работы много, Раз да? попрошу еще видеть. Да, конечно, конечно. Работы вообще куча, да. Конечно. Народу сегодня пятница. Много болеет, да? Да вообще, да. И по вторник очень много, и много всего, в общем. Ответ в понедельник. Ответы к понедельнику, да, будут, потому что сейчас выходные, если что. Спасибо большое. Ага, всего доброго. Ага, до свидания. Будьте здоровы. Спасибо.